Здравствуйте, прямой эфир. Так, я вижу, уже у нас есть вопросы. Вопросы и на хинди, и на вьетнамском. Вот, Максим, ты, пожалуйста, сделай перевод и сюда же их отправь. Так, ну что, ребят, минут так поговорим сейчас, наверное, 15 о прошедших событиях в течение этого года. И обсудим, и уже ответы на вопросы сделаем. Так, сейчас, секундочку. Ага, и сейчас я сразу прочитаю вопросики, чтобы их учесть. Вопрос, чем сейчас занимается команда, если территории рассматриваете. Так, достигнуты ли в ОАВ конкретные договоренности? Угу. Так, ну что, да, ребят, как вы все знаете, относительно договоренностей в ОАВ и так далее, я сейчас открыл на сайте буквально новостную ленту, и мы сейчас по ней пройдемся, обсудим эти события, произошедшие, какую пользу они нам принесли, если, конечно, принесли, или принесут в будущем. И тогда получится, что картина более-менее будет понятной для заинтересованных лиц, что сейчас происходит в проекте. Вот. В двух словах напомню, что проект мы запустили уже более 2 лет назад, уже, наверное, почти 3 года, да, уже 3 года. Но начинался он чисто для друзей, с той целью, чтобы можно было привлечь небольшие инвестиции для того, чтобы подать заявки в крупнейшие страны мира для получения патентов. Что с ними дальше было делать, ну, не то чтобы я не знал, естественно, я понимал, что нужно будет их рекламировать и заинтересовать кого-то в том, чтобы эта технология была применена, предварена в жизнь, и мы могли получить с этого прибыль. Ну, и, собственно, на сегодняшний день у нас 22 тысячи инвесторов. Привлечено более 3 миллионов долларов. Какие мы достигли? Так, давайте сейчас про это сразу поговорим. Что мы достигли с помощью этих ресурсов? Значит, сегодня у нас есть несколько офисов. Один из них находится в городе Новосибирске, общей площадью там более 200 квадратных метров. Команда в Новосибирске порядка 35 человек, все они занимаются, если мы говорим про нашу команду с утра до вечера, да, ребята, когда в проекте, это прежде всего макетирование, прототипирование, для того, чтобы до людей было легче донести мысль, что в себе несет проект. И на самом деле это очень важная работа, потому что когда наш макет, рабочий прототип попал во Вьетнам, мы получили письмо приглашения с той целью, что вьетнамская компания Hung Sen Group заинтересовалась этой технологией. Это крупная строительная компания на территории Вьетнама. И в итоге была реализована целая презентация, в том числе и нашего проекта, и даже по телевидению Вьетнама показали. В общем, мы сейчас готовим все необходимые документы для того, чтобы, значит, в январе я побывал во Вьетнаме, и мы обсудили более подробно и конкретно, что именно им интересно, как они видят реализацию, что требуется от нас, и тогда будет понятно, насколько это реально реализовать на территории Вьетнама. Поэтому макеты – это очень важная вещь, их нужно сейчас продолжать делать, их нужно продолжать сейчас распространять, потому что просто в медиаролике не всегда всем все понятно. На этой презентации во Вьетнаме присутствовало, я не знаю, по-моему, человек там 90 или даже 100. Это крупное мероприятие было, и один из ведущих физиков Института физико-механических наук, он презентовал эту технологию и сообщил, что, ребята, мы должны обязательно ей воспользоваться, это действительно наше будущее. В общем, это давно проверенная история, когда ветер помогает нам получить электрическую энергию из ветра без вреда для окружающей среды. Так вот, значит, у нас команда в Новосибирске более 30
5 человек. Также у нас идет работа по патентованию. Это непростая задача. В 75 стран мира были поданы заявки. Этим вопросом занимается тоже, можно сказать, целая команда. Это организация «Сибирь Патент». Ну, они специализируются именно на получении патентов и в России, и за рубежом, и так далее. То есть у них тоже большой коллектив, более 12 юристов, да, работает. И ну, не то, что мы их наняли как в качестве подрядчиков, но мы у них самые крупные клиенты, потому что они делают сейчас эту большую работу по получению патентов. Мы получили решение о выдаче патента в этом году в Южноафриканской Республике, ЮАР, Турции. И так, еще где-то я забыл, честно говоря. Ну и еще я забыл, ребят, может там по новостям полистаем, да? И в следующем году ожидаем, ну, наверное, большую часть стран все-таки получить патент. Процесс не быстрый, не мной придуман, но все, что требуется, все, что нужно по этому вопросу, работа идет и двигается, да? Так, что еще? Ну что, поехали теперь по новостям. Значит, относительно каких-то договоренностей на территории Дубая и так далее. Я напомню, что у нас диалог идет лишь только с одним влиятельным человеком. Получили патенты мы... Это по городу. Тут не все. Ладно. Да, значит, с одним влиятельным лицом, это шейх Хашер Мактум Аль-Мактум. И в этом году мы с ним встречались, наверное, 5 или 6 раз. Но, ребят, я не могу вам сейчас сказать, что будьте уверены, что мы там договоримся обо всем и все такое. То есть арабский мир, он так устроен, что встречи они могут проходить в достаточно дружелюбной обстановке. Они могут быть частыми, но не на каждой встрече заходит разговор о бизнесе. Это так устроен арабский мир. И бывают у них и годами разговоры, переговоры, обеды, ужины, подарки, комплименты, но о делах разговора нет. Поэтому в этом году мы о проекте на самом деле диалог вели. Вот, и понятно, что интерес проявляет шейх Хашер, он не интересуется этим проектом. Но последние 5 встреч у нас прошли без обсуждения проекта. Вот. Для меня это странно, но те, кто хорошо знает арабский мир, они говорят, это нормально. Что это означает? Я не знаю, ребят. Во что это выльется, я тоже сказать не могу. Но на самом деле, я не думаю, что это что-то сильно меняет. Почему? Потому что наиболее пессимистичный вариант, который возможен, это мы приобретем участок до ноября этого года, эти планы не меняются, до ноября 2022 года земельный участок, где можно будет строить такое здание по нашей технологии. Да? Мы сейчас средства на это дело копим, также мы заключили договор на расчет конструкций строительных, на проект здания. Часть этих работ, она уже начата. Вот, очень серьезные ребята-проектировщики, они создали, часть из тех, кто занимается с нами сегодня, нашим проектом, это люди, которые создали здание Гуси. Известное такое здание есть, находится в Новосибирской области, в Академгородке. Вот, если загуглите, то вы увидите, что 2 здания стоят под наклоном, вот, и их еще объединяет, знаете, такое впечатление, что 5-этажку, хрущевку положили на них и объединили их между собой переходом. Поэтому наша конструкция, она намного проще и по плечу такой команде. И где-то месяца через 3, я думаю, что мы уже на руки получим предварительный расчет каркаса и нагрузку на фундамент, и большее понимание вообще материалоемкости и так далее, и так далее, и так далее. Вот. Мы по сейсмоустойчивости взяли средние нагрузки, которые присущи для Дубая. То есть мы пока все-таки настроены, что возможно строительство будет на территории Объединенных Арабских Эмиратов.
Вот, и мы пока не можем вести с кем-либо еще переговоры на эту тему на территории Объединенных Арабских Эмиратов, потому что здесь тоже такая культура. Здесь заведено так, что если ты ведешь диалог с одним, то либо вы договариваетесь, что вы не сотрудничаете. Договоренности о том, что мы сотрудничаем, пока у нас нет, хотя было у нас соглашение, меморандум так называемый, который нужно было подписать, но, к сожалению, там было написано только то, что мы имеем обязательства определенные, да, финансовые в случае получения дохода, а вторая сторона свои обязательства, что она сделает, ну, более-менее подробно не прописала, то есть там как-то все было размыто. То есть такой документ подписывать я не готов. Вот. Но я думаю, что за 2-3 месяца мы уже определимся, либо мы сотрудничаем, либо мы не сотрудничаем, и тогда никто не будет мешать нам продолжать презентации, вести переговоры, и при наличии более-менее серьезной заинтересованности со стороны лиц, которые определяют политику и строительную, и экономическую на территории Объединенных Арабских Эмиратов, вполне возможен сложится диалог. Вообще шансы здесь хорошие, потому что Эмираты, они между собой конкурируют. Есть наиболее развитый Эмират, как Дубай, есть другие Эмираты, которые вовсе не развиты или слабо развиты. И они, конечно же, хотят, чтобы стать и заметными, и как-то себя прорекламировать. Вот. Ну а такие знаковые объекты, как Бурдж-Халифа, дают возможность сделать рекламу на весь мир, названию тому или иного Эмирата, города и так далее. Поэтому здесь шансы хорошие. Вот, может быть, не то, чтобы они там заинтересуются, что здесь они изменят парадигму девелоперов, что они примут участие в таком проекте, который может сильно повлиять на то, как будет в будущем вырабатываться электрическая энергия. Ну, чисто для рекламы, для реализации своих целей вполне даже может быть. Вот. Дубай, я считаю, что это лучшая локация для проведения такой работы, потому что это центр. В Дубай удобно прилететь из любой страны мира. Здесь очень развитые авиасообщения. Вот. Ну и что еще? Сейчас у нас появилась площадь более 500 квадратных метров. Это так называемый верхаус. Ну, снаружи выглядит как это большой такой ангар, да? А внутри это достаточно комфортное пространство, где будет трудиться часть нашей команды, которая создаст макет площадью порядка 50 квадратных метров, где мы отразим именно Дубай. Вот. И по указанной нам ранее локации шейхом Хашером, да, мы уже встроим наши технологии. И добьемся того, чтобы мы могли презентовать этот макет самому главному лицу Дубая, да, соответственно, в надежде на то, что он поймет, что эта технология может дать, какую пользу может принести для его региона. Вот. Ну и также к нам сюда удобно прилетать нашим партнерам, которые помогают привлекать инвестиции в проект. Это Индия. На Экспо даже из Южной Кореи у нас был гость. Вот. И карантин мешает всем этим движениям, да. Ну, вообще есть планы у ребят из Вьетнама прилететь, и Непала, и даже из США, и из Европы ребята есть, которые стремятся познакомиться с нами лучше, побольше понять проект, да, зарядиться энергией для того, чтобы помогать нам его развивать и продвигать. Так, ну что, также у нас была деловая поездка по приглашению губернатора Демократической Республики Конго. Такая поездка у нас была в апреле месяце. Ребят, на самом деле мы побывали в Конго, ДРС, да. На самом деле мы встретились с губернатором, об этом есть, по-моему, фотографии точно на YouTube. Или что-то есть, да, на эту тему, можно посмотреть, ознакомиться.
Вот, и на самом деле было предложено, ребят, но мы вообще тут планируем целый город новый построить, поэтому просто выбирайте место, участок, планируйте, возводите, мы вам здесь административно никак не то что мешать не будем, мы даже вам готовы будем содействовать. Но все-таки, ребят, я не считаю, что Конго это не самое лучшее место для первого объекта, потому что есть масса вопросов, но это, во-первых, есть случаи, когда там вообще с автоматчиком в некоторых районах нужно ходить. Мы, кстати, нас в аэропорту встретила охрана губернатора, и когда мы передвигались по территории Конго, всегда сидел автоматчик в одной машине и во второй машине сопровождения. Ну, в таких условиях, наверное, не всегда комфортно, не всегда удобно эту самую работу вести. Вот, поэтому, ребят, Конго, это пока мы познакомились, пока встретились, мы друг о друге знаем об их планах. Ну, кстати, планы у них большие, но на самом деле там на местности просто поле. Там нет ни дорог, ни электричества, и вообще стройматериалы они хотят подвозить по реке, но пока это слишком ранний этап для того, чтобы мы могли прийти туда строить здания, сами понимаете, поэтому пока рановато. Также у нас была в апреле презентация компании «Нахиль», нашего проекта. «Нахиль» — это ребята, которые построили «Пальму», вот, всем известную, успешный, огромный проект. Ну и мы также услышали, что вообще направление правильное, интересное, но у нас есть много опасений. Мы не знаем, будут ли покупать квартиры люди, потому что может быть там какое-то электромагнитное излучение, может быть, или там какие-то моменты, там вибрации и так далее. В общем, так как пример такой приводили, когда они построили поселок виллы, да, поселок виллы, ну по-нашему коттеджи, и где есть линии электропередач, там на расстоянии там 150 метров до этой виллы никто уже не покупает. Все стремятся подальше, да, все опасаются электромагнитного излучения. Вот. Но, конечно, в устной форме я ему говорю, да нет, эти все проблемы решабельные, и влияние не будет оказываться, да, и вообще электромагнитное излучение, оно присутствует в нашей жизни во многих местах, и даже когда вы находитесь там рядом с розеткой или в стене проходит провод, да, или вы когда на машине едете, у вас там генератор работает, или батарея, когда там на электрокаре вы передвигаетесь, когда вообще там огромная мощность, да, задействована. Ну, в общем, то есть результат, резюме такое. Вот был бы готовый объект, мы пришли, посмотрели, что влияния на человека негативного нет, что действительно все работает. Мы, конечно, этой технологией заинтересовались, и с ее помощью могли бы освоить территории там, где электричество дефицит. Вот. Поэтому нужно будет, конечно, просто так прийти и в девелоперскую компанию там, продать, и типа, ребят, покупайте, не получится. Вот. Нужно все-таки будет построить этот самый первый объект. Так, ну вот у нас еще также была новость, что нашу заявку опубликовали на территории Японии. Это тоже определенный важный этап, и мы ожидаем получения патента. Да, ребят, презентовали мы проект председателю GEAP Group. Это вообще это из Индии, да, ребята? Так, а что-то мне пишут, типа эфир просрочен на 18 минут. Он же все идет нормально? Я тебе... наверное, не на том канале кто-то решил смотреть. Вот, ну, председателю GEAP Group более, уже, наверное, под 80 лет. В топ-40 миллиардеров Индии он входит. Ну, тоже, честно говоря, достаточно странные вопросы были. Ну, вот земля у меня есть. Типа, я говорю, ну, давайте мы рассмотрим вопрос размещения на нем нашего объекта. Мы своими силами готовы его реализовать. Типа. Ну, а если вы не реализуете? У него такой вопрос стоял. Ну, в общем, немного пессимистичный
как-то был настроен человек. Я не знаю, может быть, это возрастное и что-то такое, да. Так, ну, также в Султан-Омане, значит, опубликовали нашу заявку. Это тоже определенный этап важный, который мы преодолели. Вот. Далее, ребята, что у нас? Была выставка «Технопром», где, по словам многих наших, значит, был самый заметный проект, самый какой-то серьезный, самый инновационный. Да, ну вот важное событие, ребят, можно отметить, это участие в форуме «Армия-2021». По приглашению Министерства обороны Российской Федерации, которое, судя по всему, какой-то отдел мониторит выданные патенты на разные устройства, пригласил нас для участия в форуме «Армия-2021». Мы изготовили специально небольшой формат здания, вот, но в Арктике можно себе это позволить с учетом сильных ветров. Вот, для освоения Арктики использовать нашу технологию. Ну, пока что там у нас, ну, молодцы, поаплодировали нам, вручили 1 диплом, 2 кубка, вот, не помню, что там на них написано. Сказали, что будем докладывать высшему руководству, смотреть, еще раз анализировать, мониторить и в какой-то момент, ну, типа, надеемся на сотрудничество. Готовы ли вы к сотрудничеству? Ну, наш ответ был, конечно, мы к сотрудничеству готовы. Вот. И, ну, один из макетов, я знаю точно, сейчас находится в здании Министерства обороны. Еще один макет в институте, тоже связанным с армией, забыл. А третий макет, где находится, я не знаю. Может быть, где-то рядом с приемной большого генерала, который вот-вот узнает и поймет, что в себе это несет, технология. Но вообще, на самом деле, если Арктику осваивать, ребят, но другого варианта я, честно говоря, не вижу. Во-первых, Арктика – это большая протяженность, это несколько тысяч километров неосвоенных территорий. Сегодня туда поставили атомную электростанцию в количестве 1 штука. Но она же не может снабжать электричеством на такие большие расстояния объекты. Почему? Потому что нужно организовать инфраструктуру необходимую для этого. То есть нужно устанавливать не только кабели прокладывать, но и устанавливать трансформаторы. Вот, а это, сами понимаете, что инфраструктура, она будет стоить очень и очень больших денег. Поэтому нужно использовать локальные источники электрической энергии. Солнечные панели, количество солнца там мало, отпадают. Если мы говорим о ветроэлектростанциях, то с горизонтальной осью ветроэлектростанции там не способны также работать. В силу того, что большие порывы ветров бывают и лопасти, ну, так они устроены, ветроэлектростанции с горизонтальной осью, они просто-напросто ломаются, да, от порыва сильного ветра. Ну, никак это устройство нельзя приспособить. Знаете, вот на самолете, когда вы куда-то летите, вы видели, как крыло у самолета, оно колебательные движения совершает. Так вот, горизонтальная ветроэлектростанция, она также совершает колебательное движение, и лопасть, она просто-напросто задевает ось основную, и она сама себя разрушает. В нашем же объекте это исключается, потому что сами по себе здания, они жесткие, их усиливать не нужно, и достаточно туда установить эту самую статичную нашу ось, и ветроэлектростанции размером с 1 этаж, независимые друг от друга, как двери в торговый центр вращающиеся, да, и таким образом эта конструкция надежная, долговечная и так далее. В общем, я думаю, что в какой-то момент они во всем этом разберутся, и если это совпадет с тем, что они уже начнут осваивать Арктику, например, в 2022 году или в 2023, то можно ожидать, что контакт должен состояться. Так, ну и мы представили наш макет на Всемирной выставке Экспо 2020. Кстати, некоторые ребята прилетают и говорят: так, я вот сейчас на Экспо нахожусь, где ваш макет можно найти? Так, я чуть-чуть объясню, ребят. Выставка Экспо – это когда каждая страна организовывает свой павильон. И павильон наполняется тем,
ну, что определяет там, я не знаю, там какое-то министерство там, или инновации, или науки, образования и так далее. Так вот, есть российский павильон здесь, но в нем нет ни одного макета. Там просто, ну, красивая концепция. Поэтому макет, чтобы оказался в российском павильоне, это исключено. Было это, известно, нам было уже давно, но тематические выставки в специальном павильоне, который находится при Экспо, они проходят. И такая выставка была в октябре, и мы приняли в ней участие и подсобрали контакты, опять же, распространили информацию о проекте, что в какой-то момент может очень хорошо сработать, сыграть и так далее. Даже, и, кстати, ребят, что еще, какую пользу мы получили? Нас, значит, новость о том, что есть такие проекты «Ветер» и «Город Логистик Экосистем», были опубликованы о нас статьи в журнал «Латифа», новостной сайт «Дубай. Новый стиль», новостной сайт «Вестник», журнал «Культовая леди». Не знаю, как это может быть связано с новыми технологиями, но тем не менее, да. Так, и новости Джерн, да, это из таких простеньких вот, изданий. Ну, можно отметить самую важную новость, это публикация в газете. Так, это центральное издание, очень важный вот этот момент, на него мы обратим внимание. Так, это старейшая газета в арабском мире Аль-Халиджи, что переводится как «Залив». Также в этой газете, она издается на арабском языке, была опубликована о нас статья. Вообще, ребят, если кто-то хочет опубликовать статью в таком большом издании, это, ну, будет стоить, ну, наверное, ну, если в долларах, ну, не меньше, чем так 15-20 тысяч долларов. Мы, соответственно, получили бесплатно вот такую большую честь. И также журнал «Русские Эмираты». Это самое крупное издание на русском языке на территории Арабских Эмиратов. Этот журнал распространяется на самолетах, которые, значит, совершают рейсы Дубай-Россия, вот, авиакомпания Emirates, и распространяется в большом количестве магазинов, бутиков и так далее, и так далее. Тоже очень, я считаю, это позитивная вещь. Ну и здесь у меня в очереди презентация проекта «Ветер и его перспективы в циркулярной экономике Вьетнама». Ребят, вот кто не читал эту новость, кто не бывал на сайте, я советую посетить сайт. Здесь есть ссылка на YouTube, это полная запись этой самой презентации, и как раз здесь академик физико-механических наук, ну, имя я не могу помнить на память, потому что оно, конечно, необычное для меня, непривычное. Вот он как раз рассказывает, насколько это хорошая тема, насколько это хорошая перспектива использования этой технологии во Вьетнаме. Так, ну что, про офис в Дубай я рассказал. Это такой у нас будет центр событий на ближайший год. Я не знаю, будет ли необходимость в нем ровно через 365 дней, но на сегодня необходимость обязательно в нем есть, потому что мы собираемся создать очень большой макет, который также нам поможет продвинуть нашу технологию. Также мы получили решение о выдаче патента на изобретение ветроэлектростанции в Турции. Ну что, ребят, теперь перехожу к вопросам, которые я вижу здесь. Ух ты. Ага. О, сейчас смотрят 64 человека и 69 лайков. Отлично. О, уже 66. Кстати, да, у YouTube такая функция появилась. Не нравится, закрыли, перекрыли. Но у нас бывало, да, лайков, дизлайков обычно 5 или 6 или 7. Ну, я так думаю, один человек себе 3 аккаунта завел, чтобы дизлайки ставить. Но бывают типы людей такие, которым это нравится. Но сейчас, к сожалению, ребят, YouTube вас лишил такой возможности.
Вот, поэтому наслаждайтесь просто эфиром. Так, ну что, Вьетнам пишет Чао Нгай Денис. Не могу ответить по-вьетнамски, но субтитры на разных языках, они доступны будут через пару дней, и каждый сможет понять, о чем здесь у нас шла речь. Я написал. Написал, да. Ага. Так, ну что, чем сейчас занимается команда? Есть ли территории, которые рассматриваете на данный момент? Если есть, то где они находятся? Ну, рассматривали мы Кипр. Кипр, есть проблемка в том, что слишком высокая стоимость земли. Вот, и это не очень. И еще проблема с высотными зданиями, то есть тоже это нужно специальное согласование делать. Вот, поэтому мы пока вопрос этот оставили. По Таиланду, значит, есть Константин, это мой друг, уже лет 20 мы с ним знакомы, он там живет достаточно продолжительный период времени. Константин в январе будет в Бангкоке обсуждать вопрос с министерством, относящимся к вопросам строительства, на предмет того, где, на каких территориях можно возводить высотные здания. И также, конечно, он посвятит, что здания высотные теперь перестают быть просто высотными, они могут быть теперь еще и энергоэффективными. Поэтому нужно обратить на это внимание и двигаться в этом направлении. Так, ну по поводу достигнутой ли в АЭ конкретной договоренности я рассказал, что диалог мы ведем только с одним лицом, и это культура, и мы не можем сейчас пойти к другому шейху и разговаривать, пока мы здесь либо не договорились на том, что мы больше не обсуждаем совместное сотрудничество, да, либо мы сотрудничаем. Так, вижу на вьетнамском. Вижу, из Индии ребята пишут. Приветик, Иван Семенов. Так, Коди Тэнг на вьетнамском. Ну, наверное, типа приезжайте во Вьетнам. Так, если догадаться, опять хай, Денис. Всем привет. Привет, привет, ребята. Спасибо, что я вот вижу много-много реакций. Позитивных, хороших. Так, language problems here, говорите типа на английском, через пару дней субтитры на английском расскажут. Ребят, я не могу во всех областях быть специалистом. Вот, а здесь, кстати, приходится вообще, ну вот так, если разобраться, ребят, ну вроде бы изобрел, и нате, пользуйтесь, и строите, и занимайтесь, но нет, мир, он не устроен так. Нужно многие вещи делать самому, поэтому приходится на ходу просто осваивать вот эти самые некоторые вещи. Например, такие как эфир, прямой эфир. Изначально даже не было мысли о том, что придется делать прямые эфиры, проводить там деловые встречи, ну и соответствовать там где-то образу предпринимателя, бизнесмена, да, где-то там изобретателя и в общем, понимать и разбираться, да, учить еще английский, понимать и разбираться, как открыть компанию в Арабских Эмиратах. И, кстати, есть такие рекламы, типа «Открой компанию за 5 минут». Это не так, совершенно не так, ребята, это очень большая работа. Это, ну, если в километрах, ну, наверное, придется, ну, 1000-1500 километров проехать по Дубаю, прежде чем вы откроете компанию, но потом еще нужно получить лицензию на тот или иной вид деятельности и ее оплатить. Это тоже немало трудозатрат. Вот. Если вы будете обращаться к посредникам, да, которые осуществляют помощь, так, немножко не по теме, но я просто расскажу, что на самом деле очень много времени отнимают эти все вопросы, то эти посредники скажут, что мы берем буквально там $4000 или $3000 за эту услугу, а на самом деле они там и 15, и 18 тысяч долларов получают, поэтому достаточно крупные суммы, и ты такой думаешь, ну, в общем-то, дня за 3-4 мы эту работу сделаем, поэтому давайте-ка займемся ей сами. Ну, по факту это вылилось в большее количество времени, и самое, что интересно, еще и открыть счет здесь очень и очень большая проблема. Есть компании, которые
открывают счет здесь и по году, и по 1,5, и по 2. Не все так просто, в общем. Мир не ждет вас с распростертыми объятиями, и особо там никто не вникает, чем вы занимаетесь, то ли вы пирожки собрались печь, вот, 101 магазинчик с пирожками открывать, то ли вы принесли сюда новую технологию. Но иногда в государственных органах, на самом деле, когда удается поговорить, объяснить, что мы делаем, даже делали нам скидки на, вот, да, бывает такое, то есть приходишь на какую-то услугу оплатить, там вместо 700 там, дирхам, ну, то есть там это в долларах, там, вместо $200 тебе говорят, оплатите 110, и добро пожаловать, мы очень рады вас видеть, пожалуйста, развивайте свою деятельность на нашей территории. И это, конечно, приятно, но не всегда. Так, ага. Так, ну вот Георгий пишет, Денис, макетная мастерская на связи. Георгий это вообще у нас незаменимый человек, талант. Он у нас занимается оживлением нашего макета красками, да, то есть он такие правдоподобные вещи делает, а это тоже на самом деле очень-очень важно, потому что, ребят, ну, как, ну вот на примере автомобилей, кроме того, что она должна просто передвигаться по дорогам, она еще должна быть и красивая, и блестящая, а иначе ее просто не купят. И поэтому, если ваш макет, он будет какой-то неказистый и не привлекать внимания, не будет качественный, то также человек может пройти мимо и не понять. А когда он видит что-то привлекательное, ну, в общем, как дети. Что-то красивенькое, интересненькое, какой-то фантик, какой-то под стеклышком, ну дай-ка я подойду посмотрю, а потом уже подробнее разбирается, таким образом удается затянуть его и уже дать возможность понять, что же это за проекты. Поэтому, Георгий, я надеюсь, в нужный момент, когда мы подойдем к вопросу уже вот перечня работ по макету по-новому, он к нам в Дубай сюда приедет на пару месяцев и сделает эту работу, когда он будет привлекательным и живым, то есть живым таким. Так, ну и вот задает вопрос Луань, да, почему цена акций выросла на 50%, почему цена долей выросла на 50%? Луань, ну, потому что не всегда будем предупреждать об этом, потому что, допустим, завтра сели, подписали договор о реализации там лицензии на территорию какого-то города, и проект получил там, знаете, там, не знаю, $30 миллионов, допустим, да, в качестве дохода, и сказать, что, ребят, ну вот мы теперь уже получили доход, мы в инвестициях теперь особо не нуждаемся, в течение недели там мы приподнимем стоимость долей, и, ну, сами понимаете, что никто так делать не будет, и вы сами так делать тоже не будете, поэтому... Да, мы получили патент в Турции, да, мы заявили, что цена на акции вырастет, но не объявили цифру в 50%, такое возможно. Но есть основания к тому, чтобы стоимость увеличивать. Проект растет, доказательств его реальности все больше, поэтому мы можем себе это позволить, ребят. Такое может быть. Может и вообще... в какой-то момент реализация долей через краунд-инвестинг, через сайт вообще может быть прекращена за ненадобностью. Так что просим понять и, если не согласны, то привести какие-то аргументы. Так, ну тут уже переписка между собой. Так... Сейчас, секундочку. Здравствуйте. Если не секрет, то скажите, в чем связано такое большое поднятие? Ну вот это я только что ответил на вопрос. Да это небольшое на самом деле поднятие, вот просто небольшое поднятие. Потому что, ребят, если мы посчитаем, что мы продали 100 лицензий, а патент у нас действует до 2037 года, и это основной патент, это у нас же идет зондичное патентование, то есть у нас есть основной патент, но есть еще зондичное, это означает, что есть какие-то тонкости, нюансы, например, смарт-лопатка. Например, у нас будет там патент на подшипник, но пока на этот самый подшипник без шариков, да, очень простое, понятное и очень много меняющее устройство, но
совсем не похожая на подшипник, но тем не менее это такой подшипник нового типа, да, без шариков. Но на него заявку еще не подавали, потому что ближе, когда уже к строительству, когда уже нужно будет раскрывать этот секрет, эту технологию, вот тогда и нужно будет подать заявку, чтобы он действовал дольше. Поэтому патент может у нас будет действовать и до 2040 года, новые патенты, в них потребность будет. Поэтому, если мы продали 100 лицензий, то мы в 1400 раз уже увеличили те инвестиции, которые мы на сегодняшний день привлекли. То есть, если кто-то инвестировал $100, то они умножились там, на 1400 раз. Если мы продали 100 лицензий, я напомню, стоимость лицензии 5% от стоимости здания. Это такая, я думаю, цифра, которую могут многие девелоперы себе позволить. И они будут заинтересованы, чтобы это сделать. Поэтому цена это поднялась еще не намного. Так, вот привет из Германии. Мама Оскар. Мама Оскар тоже, наверное, приветствие, да? Так, Вьетнам, привет. Вьетнам. Когда все произойдет, какими будут дивиденды и как часто? Саша, когда все произойдет? Александр верит в то, что это рано или поздно все произойдет. Я на самом деле также в этом уверен, потому что ветроэлектростанции, еще раз обсудим, до нашей эры, ветростанции, не ветроэлектро, а ветростанции до нашей эры еще работали, они вращались, они на поля поставляли воду из реки. И сегодня мы видим, как много ветроэлектростанций появляется, но они немного другого типа. Поэтому вращаться будет, ветер также будет всегда. Мы все знаем причины возникновения ветра. И даже если климат будет, потепление будет, то эти ветра они еще будут только лишь усиливаться. Поэтому есть все основания полагать, что эта технология будет применима. Ну и, соответственно, какими будут дивиденды и как часто? Ребят, вообще планируем компанию, это небольшой такой технический отдел, который будет постоянно усовершенствовать эту работу. Строить сами мы не собираемся, за исключением первого объекта, где мы покажем, как это устроено, как это работает. Поэтому, учитывая то, что это будет небольшой коллектив, небольшая компания, которая продает просто-напросто разрешение на использование технологий, расходы будут, я думаю, невеликими, и мы 80% прибыли точно сможем распределять на дивиденды. И продолжать изобретать, и заниматься любимым делом, и не отвлекаться на всякие такие простые вещи, как строительство. Так. Добрый вечер. Давно не следил за проектом. На доли ключи выдавали или еще нет? Да, ключи мы выдавали, и мы все ключи обновили, поэтому проверяйте в личном кабинете, и можно нажать кнопочку и получить его, обновить. Так, привет из Болгарии. Привет. Так, Снежана пишет: Денис, спасибо за настойчивость и последовательность. Верим тебе. Спасибо. Спасибо. Так, здравствуйте. В Ростовской области принято решение о строительстве ветряных станций, как в Германии. Ждем воплощения в жизнь нашего проекта. Удачи с наступающим. В Ростовской области уже самый большой ветропарк в стране. Это все ветроэлектростанции с горизонтальной осью. Так, чтобы, видите ли, правительство, допустим, представить диалог с мэром города Ростова. Я ему говорю: смотрите, есть куда более эффективное устройство, которое может непосредственно рядом с потребителем производить электрическую энергию, и вам не нужно будет делать расходы на прокладку электрических сетей, трансформаторов, занимать территорию на полях и так далее, то он скажет: а вы мне можете показать, как это работает? Любой человек, он хочет увидеть, как это работает. Я скажу, что пока еще я не могу это показать, у нас еще в реальном объекте нет. Он скажет: я же не физик, не механик, я не могу представить и поверить в то, что это будет работать, и убедить в этом
депутатский корпус, чтобы они проголосовали, что давайте вложимся, давайте выделим землю, там, давайте дадим возможность. В общем, в условиях Российской Федерации, я думаю, что это такая себе история. Пока не будет готового объекта, но в определенный момент он обязательно появится, я в это верю. Так, Денис, добрый день. Сколько будет, по вашему, стоимость доли к концу года и далее? Влад, ну, трудно предсказать, потому что я же не знаю, что произойдет завтра. Вот, или 5 января, или 10 января. Вот, ну, по мере роста и прогресса проекта, конечно же, будет. Татьяна пишет, когда дивиденды? Татьяна, ну, пока продаж у нас еще нет лицензий, поэтому подождать придется подождать. Ну, давайте так, ну, на самом деле, любой крупный проект, ну, в СССР, там, создание атомного ледокола, ну, это, конечно, куда более глобальная вещь, чем наше здание, но все равно уходит как минимум там 5 или 6 лет. Я надеюсь реализовать это быстрее. Такие надежды вызывает у меня то, что, ну, во-первых, те, кто поймет, какую пользу это принесет, ну, тот же самый в Арабских Эмиратах, любой из здесь городов, он заинтересован в том, чтобы быть прорекламированным. Мы все понимаем, как эти знаковые объекты, они какую дают рекламу и какой экономический эффект они дают в конечном счете. Ну, в этом смысле мы можем очень быстро запуститься. Да? Есть фильмы, на Discovery есть фильмы, когда, значит, европейскому архитектору заказали необычное здание в виде, ну, какое-то здание, вот просто придумай нам здание, чтобы оно как-то выделялось, чтобы мы были заметными и так далее. И он уже летел на встречу с ними вот, в Объединенные Арабские Эмираты. И по его признанию, он говорит, у меня еще даже не было идеи, но эта идея появилась в самолете, когда я увидел Луну, да, полумесяц. И я прилетел в офис и говорит, ребят, до последнего момента я не знал, что вам предложить, но я предлагаю построить здание полумесяц. И в этот же день было принято решение, что им нравится этот проект, и они заинтересованы в нем. И уже на следующий день участок был уже определен под застройку, принципиально, да. И на следующий день уже там бульдозеры работали, расчищали грунт под фундаменты, хотя не было ни проекта и так далее. Может все очень-очень быстро запуститься. Поэтому вот такой вам ответ. Так, Денис, мы с радостью вас ждем во Вьетнаме. Окей, спасибо. Надеюсь в январе посетить Вьетнам. Сейчас порядка там 10 или 12 документов были заверены там у нотариуса, отправлены в посольство вьетнамское, верифицироваться. То есть сейчас не так просто прилететь во Вьетнам. Поэтому как только будут оформлены документы, я надеюсь, в январе эта поездка состоится. Так, Эрик пишет, привет, Денис, молодец, желаю тебе больших успехов, поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Привет, Эрик. Эрик, спасибо за такие теплые слова. Так, Луань что-то у нас пишет и пишет. Вьетнам. Так, да, Вьетнам, привет. Хин, чао. Андрей. Денис, здравствуйте. У меня вопрос по долям такой. Вот таких проектов, как наш, должен быть фонд, который собирает проект, а конструкторское бюро отдельно, а не продажа долей от самой компании. Не будет ли юридических проблем со стороны финансового регулятора? Да нет, ребята, никаких проблем не будет, никакие фонды и еще там дополнительные организации нет никакой необходимости создавать. И отдельное конструкторское бюро, но это такая целая машина, такие машины себе, наверное, в Советском Союзе могли позволить. Но мы себе позволить не можем, потому что это будет себе нести большие расходы. Мы справляемся, у нас все идет хорошо, настроение у нас очень даже оптимистичное, ресурсы финансовые на приобретение участка у нас копятся, и все, в общем-то, идет по графику, проблем нет. И так, чтобы, знаете, там было желание либо увеличить это количество инвестиций резко там, или еще что-то. Да нет, ребят, все нормально, идем по графику. Вот, и Евгений пишет, удается ли следовать по дорожной карте.
Видите, за несколько секунд уже ответил на вопрос, прежде чем его прочитал. Да, да, Евгений, но если вы у меня спросили 3 года назад, веришь ли ты в то, что будет сегодня, то, что уже сегодня есть, я бы сказал, да нет, я не представляю, как это возможно, да? Наверное, нет. Если бы у меня даже год назад спросили, что то, чего вы достигли сегодня, реально ли это, возможно ли это, то, честно, тоже не было вот таких планов, что у нас уже будут такие достижения хорошие. Кто следит за новостями, тот понимает, о чем я говорю. Поэтому я доволен полностью. Все идет хорошо, ребят. Так, я забыла свой пароль, как восстановить. Вообще не проблема, Татьяна. На сайте есть внизу справа ссылка на Telegram. В поддержку пишите, и они вам помогут. Да. Так, Захар, здравствуйте, с наступающим. Так, Денис, сколько будет 1 доля равно акции? Так и будет, Денис, так мы и сделаем. То есть ничего не поменяется. Если, скажем, вы владели 1% от пирога, и это выражалось там в 10 тысячах акций, да, то после того, когда мы уже будет самое настоящее акционерное общество, да, когда оно будет, наверняка вопрос сразу возникнет, то есть когда мы получим патенты в те страны, где мы сделали заявки, мы их возьмем, отнесем в оценочное агентство, получим оценку этой самой интеллектуальной собственности, и эту оценку и эти патенты мы передадим в уставный капитал вновь созданного акционерного общества. И тогда уже пройдет эмиссия, Центральный банк сделает эмиссию акций, тогда они уже появятся, и тогда мы сможем их передавать. В общем, как только это произойдет, если вы владели 1% от пирога, вы так и будете 1% владеть, ничего не поменяется, никаких дополнительных эмиссий, привилегированных акций, там, простых, непростых, тяжелых и легких мы выпускать не будем. Поэтому все будет так, как сегодня. Так, good see you. Так, я вижу, что что-то там в хорошее время, долгое, да? Ладно. Так, English 2 days. 2 days субтитры, да? Как на английском субтитры? Наверное, так и есть. Так, счастливого Нового года, спасибо. Крипто, не знаю, что спрашивают. Добрый вечер, сэр, и приятно видеть вас, спасибо. Так, когда новый сайт? Ну, не новый сайт, а новый кабинет. Тоже задаю этот вопрос каждый день. Надеюсь, к маю будет. Так, ну что, ребят, с наступающим вас Новым годом. Предложения, пожелания, как обычно, мы всегда к ним открыты. Пожалуйста, пишите в поддержку. Все важное или на тот вопрос, который ответить не могут, я эти все получаю вопросы и обязательно участвую в ответах на них. Вот. Я считаю, что 2021 год, он на самом деле был успешным. В 2022 году нас должны ждать такие главные события, как получение патентов. Уже сроки подходят, ну, в большом количестве стран, я надеюсь, 20-25 стран все-таки соизволят нам выдать охранный документ. И мы определимся с земельным участком, мы его купим и уже будем понимать, когда мы начнем возводить наш объект. Кто будет нашими партнерами, кто будет нашими друзьями и как все это будет происходить. Ну что, ребят, спасибо за внимание. Всем пока.